Василий поймал. На что клюет? Блесна. На блесну. Ну да что ж такое? Иди ты. Хорошие. Пару слов о рыбалочке скажи, пожалуйста. Рыбалка сегодня получилась классная. С утра пару штук на железо, на перекладном. Потом в течение дня, ну вот ближе к вечеру, еще 3 на резину. Горизонт где-то 1,5 метра от верха. Ну все актив, да? 90% актив и одна умножена пассив. Рыбалкой довольны. Ну ты активна, а муж пассивный. Едем еще обязательно. Приезжайте, ловите. Мы любим вас, Кордон. На кордоне клюет. Конечно. Приезжайте.